Так, ребятки, всем привет. На первый взгляд, как будто порван пыльник, прорезан. Но это заводской японский пыльник. Кто еще застал такие, я не знаю, 2000-х, по-моему, это изобретение попало в массы. И данный пыльник было очень легко менять на месте, без разбора автомобиля. Сложнее было затянуть хомут. Пишите комментарии, кто столкнулся с такими, кто, у кого на машине стояли такие пыльники привода. Это японский фетиш. Этот протерся вот в одном месте, из-за этого его поменяли. Так бы еще ходил и ходил. Резина качественная, хорошая, мягенькая. Хотя ему лет 20, наверное, точно. Made in Japan. Пишите свои комментарии.